Здравствуй, небо в облаках, здравствуй, юность в сапогах, пропади моя тоска, вот он я, привет, войска, их рельсы, поезда, как я попал сюда. Здесь не то, что на гражданке, на какой-нибудь гражданке, жизнь снаружи и с изнанки, сам попробуй изучи. Для печали нет причин. Не просто быть собой, когда шагает строй, только сердце птицы бьется, и ликует, и смеется, и ему не удается под конвоем петь груди. Знать бы, что там впереди. Где-то течет река, где-то дом, где все ждут нас назад. Это не грусть слегка, просто ветер щекочет глаза. Шаг вперед и два назад, кто бы знал, чему я рад. Просто сбросил я печаль, словно голову с плеча, на стыках рельсов путь, виски убивает пульс. Ты поймешь, как будет нужно, где предательство, где дружба, где карьера, где служба, и как сердце безоружно, как обманчива наружность. Сколько звезд и сколько личик, сколько лиц, личин обличий, и как мало в нас различий. Где-то течет река, где-то дом, где все ждут нас назад. Это не грусть легка, просто ветер щекочет глаза. Yes, yes. Ребят, согласитесь, довольно здорово вышло. Самое главное, я рад, что потраченные силы окупились и вылились красивый кавер, а это не просто лезть. И, кстати, репетиции не по 2 часа в день, как вы там многие пишете, как будто бы я в армии кроме этого ничего не делаю. По 10-15 минут до ужина уделяю, чтобы распеться и целенаправленно разучить именно ту новую песню, которую хочу записать в конце недели. Не сижу там, не батарейку пою, там сансару и все, что нравится, а целенаправленно одну песню только долблю. И кто хочет вот так же научиться играть на гитаре, как и я, а также петь, в описании под видео я для вас оставил 2 ссылочки. По правой пойдете, научитесь играть. Так, ну, это левая сторона, к сожалению. По первой ссылке зайдете, научитесь играть на гитаре. По второй ссылочке зайдете, научитесь петь. Потому что бывает, у вас хоп, гитара есть, не знаете, с чего начать. Все уже готово. Берете гитару, берете 2 самоучителя, что описаны. В описании под видео в качестве экземпляров. И изучаете гитару и вокал. Да. Это была, кстати, песня «Юность в сапогах» из сериала «Солдаты». Если вы считаете данный сериал хорошим, напишите в комментариях, а также напишите несколько своих любимых сериалов. Посмотрим, какие вы любите сериалы больше всего. Ставьте лайк, потому что 5000 лайков набираем. Я выпускаю полноценный разбор на данную песню по традиции хижины музыканта в лучших традициях. До скорых встреч, пока!